Цей монастир являється тим монастирем, в якому почав своє монашеське життя, преподобний Києво-Печерський. Тут всі обителі він прийняв монаш Чернечий постріг і він звідси приніс світло монашеського життя на нашу, на древню Русь і сьогодні на нашу Україну. Монаше життя це особливе життя це життя, яке навчає людин, людину вищої духовної мудрості. Як у цьому земному житті знайти прямий самий короткий шлях до Христа, до примирення з Богом? І цей цю науку, цю мудрість преподобний Антоній приніс на нашу землю. І сьогодні Київ печерська лавра це той монастир, який був заснований преподобним Антонієм, який був е, запалений благодатним вогнем всієї святої обідні, цієї святої гори, який до сьогодні горить, світить і показує людям. І е, приклад, як треба жити, щоб е, наслідувати те е, життя і те серце, ради якої людина створена, і як треба бути е, вірним Богові, і як треба любити свого ближнього. Ну, ви знаєте, що е, чувство Божу силу. Е, Храм в честь преподобного Антонія, тут не було храму в честь преподобного Антонія, і тепер він споруджує, новий храм, і ми освятили його. І ми почули себе тут рідними, тому що це є те гніздо, звідки пішло те життя, якому ми себе посвятили. Життя монашеське, такий непростий час, і якому знаходиться весь світ, не тільки наша країна. А весь світ. Всі люди гоняються за земним і ділячи земні скарби, земні достатки, люди дуже часто ворогують один проти одного, протягають руки один проти одного, не тільки обзивають один одного, а навіть убивають один одного. І це, це пря... свято, яке ми сьогодні. Святкуємо, вона нагадує нам, що людина на землю прийшла без нічого, і також без нічого людина покидає землю. І дуже важливо для людини це знати, розуміти і вміти бути довольним тим, що Бог її посилає. І е, преподобний Антоній саме таку науку, яку вміє. За все дякувати Богові і вміє себе жертвувати раді Бога і раді ближності. Таку науку, преподобний Антоній приніс тисячу років на нашу, тому на, на, на нашу землю. І ми хочемо, щоб цієї науки притрималися всі наші собраття, всі жителі нашої держави України. Сьогодні особини. Ми були учасниками освящення храму, через преподобного Антонія, основателя Кіпічеського монастиря і основателя всього руського монашества. І... В честь юбилея тысячелетия Древнерусского монашества была написана специальная икона, которая называется Благословение Святой Афонской горы, где вот по сюжету, как вы видели, в центре Божьей Матери, которая именуется Афонская, и э, вокруг нее э, святые, святые, которые имеют отношение и к Святой Горе Афон, и э, к русскому монашеству. И как раз знаменательно что эта икона освящена здесь, в монастыре к Силургу, потому что даже в центре этой иконы монастырь. Это означает, что преподобный Антоний Кипечевский, согласно преданий, подвязался именно здесь. Именно здесь была освящена, здесь была церковь в честь Успения Божьей Матери, и когда преподобный Антоний основал Кипечевский монастырь, он главный храм тоже осветил в честь спине Божьей Матери. Вот такая незримая связь между поколением, между веками и между вот Афоном и Киевской Русью и нашей современной Украиной. То есть Афон это начало монашества на Руси и сейчас духовная связь поддерживается? Безусловно, поддерживается и паломниками, поддерживается и тем, что очень многие наши соотечественники подвязаются здесь, на фонской горе. Э, и паломники, которые приходят сюда, молятся об Украине, молятся о, о своем Отечестве и о нашем украинском народе. Но для меня именно этот монастырь Ксилурк – это особенный монастырь, потому что, наверное, кажется, в первый раз, когда я побывал на фоне, это уже около 20 лет назад, я бывал на этом месте, но это были просто руины. И когда вот сейчас, сейчас какое-то время посещаешь, видишь возрождение этого монастыря, то, конечно, чувствуешь особую благодать Божию. Но для нас всех, конечно, сейчас время особенное, потому что, к сожалению, Украина сейчас вот, переживает непростую страницу своей истории, и каждый верующий человек, конечно, молится, молится Богу, молится о Божьей Матери и Святому Годникам, чтобы они умиротворили наши души, и сохранили наше Отечество, дали нам возможность работать, трудиться для того, чтобы наше Отечество процветало. Но Афон ⁇ это особое место, особое присутствие Божьей Матери. Чувствуется каждый из нас. Вообще, каждый человек, кто хотя бы один раз здесь бывал, чувствует, как меняется вообще реальность. Вот, выступая на землю Афона, на этот полуостров, как будто все материальное остается уже где-то вот в прошлом, а ты живешь вот в приближении к миру будущего века. И я желаю, есть возможность, конечно, сейчас очень многих посещать Афон, и это благодатное время, но если нет такой возможности, конечно, нужно искать Афон в своем сердце. Вот тот мир духовный, ту э, миротворенность и ту благодать в молитве, которые присутствуют в вере каждого человека. Главное, чтобы человек над этим трудился. Я в первую очередь благодарю Бога за оказанную милость, что мы сегодня имеем возможность на том месте быть, откуда началось русское монашество, духовная жизнь на Святой Руси. Преподобный Антоний пришел сюда не по своему желанию, а по велению сердца, а по Божьей милости и Божьей благодати. Святые отцы Святой Горы увидели его подвиги и труды, что он преуспел более других послушаний, смирений, кротости, молитве. И опять же Божья Матерь призывает великого угодника Божьего Антония в тот город, в котором она впоследствии скажет, я хочу жить в престольном граде Киеве, в благословенном доме святого первоверховного апостола Андрея Первозванного из тех времен на Святой Руси от Антония и учеников ее Варлама, Ефрема, Агапита, Феодосия началась духовная жизнь, жизнь Богоугодная Богу и призвание к людей к этой святой жизни. Поэтому для нас это очень отрадно сегодня быть на этом святом месте. И связь продолжается до сегодняшних дней. Потому что здесь много братьев, которые постриженники были в 20, в начале 21 века и несут свое послушание во многих монастырях. Поэтому для нас это милость Божья, это связь древних времен с нынешними, с нынешними днями нашей земной жизни. Крестный ход это еще одна милость Божья. Мы знаем, что крестный ход это есть умилостивительная жертва Богу. Мы знаем из истории, в те времена, когда были тяжелые для Константинополя, для Руси, сегодня для Украины, всегда совершились хрестные хода. Это объединение верующего народа около церкви, около Христа. И мы знаем, что когда наши предки, Аскольд и Дир, и шли войной на Константинополь, и явился великий праздник Покрова Божьей Матери. Божья Матерь защитила по молитвах тех людей, которые подвязались, молились в эту ночь, и пришла Божья милость и благодать. Мы знаем праздник и снесение животворящего креста Господня по улицам Константинополя и впоследствии в других городах, и прекратилась смертность, прекратились разного рода болезни, и установлен праздник. Сегодня, когда Украину разрывают разделение между людьми, я не могу рассказать, что это раскол церкви. Церковь не может расколоться. Она есть едина, нераздельна, не слитна, как и Христос. Поэтому для того, чтобы собрать народ воедино, блаженнейший митрополит Ануфрий благословил и сказал, что нет Востока и Запада, нет Севера-Юга есть один народ Украины, есть одна Украина, единый Бог, и нам нечего делить. Поэтому этот крестный код, я думаю, станет объединительной силой всех верующих и неверующих людей. Это великий и радостный праздник. Я думаю, что примет она обязательно участие и преподобный Антоний, который мы сегодня здесь осветили, она будет встречать крестные ходы и будет находиться в Киево-Печерской лавре. Поэтому все святыни, которые сойдутся в Киев, придут в Киево-Печерскую лавру, они играют особенную молитвенную роль и предстательством престола Божьего. Поэтому преподобный Антоний встретит всех чад, Святой Церкви, у той обители, в которой он подвязался. Сегодня нас принимает, куда он пришел, и благословит нас с этими великими благодатными дарами на Украину, чтобы люди могли еще раз увидеть соединение времен, и что Бог всегда был, есть и будет, один и тот же. Киево-Печерскую лавру в первую очередь связывает сам преподобный Антоний и Божья Матерь. Она благословила и вместе была спутницей преподобному Антонию и сказала, я хочу жить в престольном городе Киеве, в Святой Лавре. В честь этого был воздвигнут Успенский небесеподобный собор. Сегодня, что нас связывает, единство молитвы, веры и то, что Афонит, я бы сказал так, являются стойкими в вере, подобно как и братья Киево-Печерской Лавры и монашество в общей на Руси. Поэтому нас соединяет Бог, соединяет Божья Матерь. Она игуменья, первая игуменья на земле монашествующих, от рада и утешения для нас. И монашеский образ жизни. Он везде один и тот же, поэтому нас соединяет все в церковь. Я бы не сказал бы, что это вторая волна. Вторая волна началась в 1988 году, в начале крещения Руси. И тогда я хотел приехать, но те, кто не имел три года монашеского пострига, Владыка Алексий, наместник теплый не брал. Это постоянное объединение и постоянное соединение с Афонской горой. Поэтому я не скажу, что это вторая волна, третья волна. Это непрестанное посещение, молительное, паломническое такое единение, что приносит людям и утешение. И монахи, и верующие люди смотрят, что скажет Афон. Поэтому мы едины в своих мышлениях, в своей вере и в своих подвигах. Вели радость сослужить с таким количеством архиереев и, самое главное, с блаженнейшим владыкой Ануфрием. Его монастырь очень любит, потому что он свою любовь всегда нам проявлял. Каждому насильнику каждый год подарок. Это огромная сумка. Все, облачение и утешение и даже там по баночке и корки, стопка шоколадок, отцовское отношение. И такая теплая, теплая служба, и ну, просто ощущение, что вот родной отец рядом. Поэтому избыток чувств, простите. Все промысл Божий, и Гумери Матери Божией, ее обитель, это ее, ее намерения осуществились. Дело в том, что на окрестном ходу Евсегмена, представитель, первый раз я его слышал, он сказал, что мы никогда не утверждали, что Антоний именно постриг у них принимал. По византийской традиции, духовный отец, который возрастает и создает обитель, он нарекает в честь материнской обители, где он принимал постриг. Антоний э, нарекал обитель э, Успенской. Успенская э, у, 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 при, престол в честь успения к Силургу. Вот, византийская традиция. Это такое серьезное подтверждение того, что он здесь был. И конечно, конечно вот это присутствие, присутствие, присутствие э, святого на службе, вот эти прекрасные иконы, которые привезли. Ну просто покров благодатный их молитв ощущается. Какая икона вам понравилась? Та, которая была на э, престоле, в центре икони, э, храм Успения Матери Божией с китаксилургу, и святые русские вокруг. Три с половиной человека, как здесь можно готовиться. С помощью Божией ангелы помогали. Сегодня, сегодня, в 4 часа лег спать. Как готовились. Что, и силы есть, и, конечно, такое ощущение. И храм новый, и в честь святого, чтимого. Такое ощущение, что свершилась вот эта справедливость. Если был святой здесь, подвязался, и как это, чтим, молитвы вспоминаем, тысячелетия празднуем, а нету престола. Поэтому за мудрость я благодарен и священно монастыря.